По факту происшествия, произошедшего на улице Серповой возле дома номер 4, открыто ряд уголовных производств по статьям 125-186 Уголовного УК кодекса Украины. Кроме того, по факту перекрытия активистами проспекта науки города Харькова открыто уголовное производство по статье 293 Уголовного УК кодекса Украины. По данным производствам будет проведено полное всестороннее объективное расследование и дана будет правовая оценка каждому участнику события. В ходе инцидента, имевшего место на улице Серповой, в ходе конфликта, сопутствующего сносу, частичному разрушению здания, в дежурную часть дела полиции поступило сообщение о том, что данное здание заминировано. По данному факту в уголовный в реестр в единый реестр досудебных расследований внесены данные по статье 259 УК Украины. Проводится досудебное расследование.